Друзья, всем привет! Сегодня мы отгружаем кромочник. Грузим мы его в город Ставрополь. Ребята по видео все посмотрели, все им понравилось. Сейчас ждем машинку, будем загружать. Дальше вставочку сделаю, как мы его вытаскивали. Сделал таймлапсом, или как это правильно называется, в ускоренном режиме. Ну, просто ради ознакомления. Кому интересно другое оборудование, пишите, звоните. Постараемся помочь. Так, ну вот, друзья, станочек мы загрузили. Сейчас все притянул, тентуется и на Ставрополь трудиться, работать. Спасибо за доверие.